Да, правильно? Все. Теперь берем первый вариант, он был. Он прошел табушнику, да? он вышел, оби, а, обратился в лихинспекцию, там да? э, сроки вопрос. Обратился в течение трех дней, но дальше вопрос. Да, да. это, это, это про Б. От него дальше сроки вопрос. Угу. Да? Да. И он должен а, дать информацию в территориальное отделение. Да? Территориальное отделение. Здесь он проверил документы. Проверка документов, да? Да, да проверка документов. После этого территориальное отделение должно пустить предпринимателю. Да. Тоже сроки вопросы. Вот сроки вопрос. э, Делается выемка, угу. да? да. Выемка. После этого направляется в лабораторию. Да? В лабораторию, в какую неизвестно. Не Цена. за одну серию. За да, одну серию. Это в среднем, Да. может быть и выше. Да. После лаборатории. Сколько дней? Это зависит а от результат лабораторного анализа. Я очень прошу, кто разговаривает, выйдите в коридор, потому что мы же пытаемся с вами представить материал. Потому что очень трудно разговаривать с людьми, кто в материале.